Я перевел. Здесь у вас крестьянские дети. Здесь у вас Некрасов, Некрасов. Сегодня интеллектуальная игра есть своя игра. Ну, показывают 4 портрета. Ну и говорят, вот определите один портрет, который не подходит к Толстым. К Толстым. Ну, то есть там и женщина, и все. Этот играющий мне сразу понравился. А тот, который Некрасов говорит, тот говорит не Толстой. Портрет Некрасова прям. Я половину знаю, а половину не знаю. Мне, я часто это самое читаю, мне очень нравится Некрасов, поэтому крестьянские дети. Опять я в деревне, хожу на охоту, пишу мои вирши, живется легко. Вчера, утомленный ходьбой по болоту, забрел я в сарай и заснул глубоко. Проснулся в широкие щели сарая, глядятся веселого солнца лучи. И, летает голубка над крышей, летая, кричат молодые грачи, летит и другая какая-то птица, по тени узнал я ворону как раз, чу шепот какой-то. А вот вереница сквозь щели внимательный глаз, все серые, карие, синие глазки смешались, как в поле цветы, в них столько покоя, свободы и ласки, в них столько святой доброты. Я детского глаза люблю выражение, его я узнаю всегда. Я замер, коснулась души умиления. Чу, шепот опять. Борода. А, барин, сказали. Потише, черти. У бар бороды не бывает, усы. А ноги-то длинные, словно как жерди. А вон-ка на шапке глядит-ка часы. А важная штука и цепь золотая. Чай дорого стоит, как солнце горит. А вон, а собака большая-большая. Вода с языка-то бежит. Ружье, поглядит-ка, стволина двойная, замочки резные, глядит, молчи, ничего, постоим еще, Гриша. Прибьет, испугались шпионы мои и кинулись прочь, человека заслыша, так стаи с мекины летят воробьи. Затих я, прислушался, снова объявились, глазенки мелькают в щели, что было со мною, всему подивились, и мой приговор изрекли. Такому-то гуся, уж что за охота, лежал бы себе на печи, и видно не барин, как ехал из болота, так рядом с Гаврилой, услышит, молчи. О, милые плуты, то часто их видел, так, тот верю я, любит крестьянских детей, но если бы даже ты их ненавидел, читатель, как низкого рода людей, я все-таки должен сознаться открыто, что часто завидую им, в их жизни так много поэзии слито, так дай Бог балованным деткам твоим. Счастливый народ, ни науки, ни неги не ведают в детстве они. Я делывал с ними грибные набеги, раскапывал листья, обшаривал пни, старался приметить грибное местечко, а утром никак не мог отыскать. Взгляни-ка, Савося, какое колечко. Мы оба нагнулись, да разом и хвать змею. Я подпрыгнул, ужалила больно. Савося хохочет, попался спроста. Зато мы потом их губили довольно и клали редком на перила моста. Спасибо.